Здравствуйте, представители знака зодиака Близнецы. 2024 год по месяцам. Таро прогноз на удачу и успех. И надо сказать, что для вас, мои дорогие близнецы, в 2024 году гарантирована поддержка такой мощной планеты энергетической, как Марс. Марс – ваша планета-союзник. Это означает реализация творческих идей и более рациональное использование вашей энергии. Кроме того, мои дорогие, Юпитер, который в конце мая перейдет в ваш знак зодиака, будет поддерживать все ваши начинания. В целом будет как будто, полегче, посвободнее, больше воздуха, больше пространства. В целом настроение – это больше оптимизма. Это, знаете, много можно реализовать как и в личной жизни. Это можно осуществить какой-то далекий переезд или что-то сделать в материальном плане, как недвижимость, да, смена, сделать жилье свое более комфортным или отправиться туда, может быть, вот о чем вы мечтали всегда. По сути, изменить свое качество жизни при поддержке Юпитера. И это на целый год. С заходом на 2025 год, по сути дела, это еще первая половина 2025 года. Хотя, должна сказать честно, на начало где-то 2024 года может вами ощущаться некоторая усталость. Она может сопровождаться теми вопросами, которые где-то застряли с прошлых времен, с 23 года, или вам, может быть, придется детально что-то переделывать, доделывать, с прежней какой-то вашей ситуацией столкнуться. Может быть, это было не только 23-й, а 22-й где-то год. Но это буквально ненадолго, и поэтому ближе к весне вы почувствуете приток нового вдохновения и сил. Вот давайте мы узнаем подсказки карт. И, наверное, подсказки карт будут более точными, если я рекомендую посмотреть видео, и я оставлю ссылку в инфобоксе в описании под видео для перехода в плейлист, который называется 2023 год, Таро прогноз по месяцам на второе полугодие. И вы можете посмотреть уже теперь, когда события все случились и произошли. Вы можете посмотреть, в каком знаке у вас проигрывается больше подсказок. Либо по Луне, такое тоже бывает, по асценденту или по вашему солнечному знаку зодиака. Мы идем вперед. И одна карта на месяц 2024 год. Близнецы по месяцам. Таро прогноз на удачу и успех. Что для вас подскажут карты? Первая карта. Первый месяц, январь, хоть он уже и начался, но тем не менее, может быть какая-то кульминация или какой-то вопрос вы решите как раз за последние дни января. Итак, январь. Посмотрим. Февраль. Март 2024 года. Апрель. Май. И июнь. Июль для вас, мои дорогие близнецы. Август. Сентябрь. Хочется перемешать колоду. Продолжаем. Сентябрь у нас был. Октябрь. Ноябрь 2024 года. И финальный месяц, декабрь. Давайте узнаем. Надо сказать, сделать этот прогноз первый раз, я его делала, наверное, на 2022 год. И это был прогноз по запросу, и попросил меня как раз человек, который родился под знаком зодиака Близнецы, на удачу, на успех, насколько продуктивным будет год на новые решения, на какие-то согласования, на бизнес, на работу, на удовлетворение своих честолюбивых планов и амбиций. Итак, январь для вас, Близнецы. Все то, что я говорила, посмотрите, начинается с карты Солнца. Правда, у кого-то это... У меня получается все так, как я хочу, правда. Но есть еще такое значение, карта Солнца, выбора правильного направления. И если в картах Таро всего две карты про направление нам рассказывают, и карта Звезда, это лет на 10-20, а карта Солнца, минимум до полугодия. Поэтому, правда, вы
вот первые месяцы 2024 года себе словно зададите фонд ваших решений, или это будет темп вашей жизни на последующие 1,5 года. Я это говорю с учетом Юпитера, который до 2025 года, то, что я сказала, будет вам как будто помогать. Правда, вот это время, наверное, не только полгода 24-го, но еще и с заходом на 25-й, начиная уже с конца января, как будто для себя нужно продуктивно, ну, может быть, и распланировать, не бояться вообще строить намерения, цели, ставить перед собой, идти к ним. Может быть, неважно, какого вы возраста, самое время уделить внимание своей мечте. Вот о чем вы мечтали, все-таки об этом нам тоже говорит карта Солнца. Это, правда, реализация собственных планов и возможностей, и словно при поддержке высших сил. Вообще карта Солнца – это карта счастья, и для кого-то счастье в личной жизни. Ну, позитивные перемены, как будто вам сулит 2025 год. Конечно, что-то может еще пробуксовывать, мы говорили, некоторая усталость, но уже где-то новое вдохновение, я так думаю, вы прочувствовали. Февраль, мои дорогие. Паж мечей. У кого-то могут быть вопросы с детьми, но по пажу мечей, это мечи все же, это стихия воздуха. Это когда мы переводим наше намерение в конкретную цель. Или, я бы сказала, в тезис-план. Может быть, буквально на бумаге мы раскладываем, чего бы я хотел совершить, и тут же в какой-то реальности мы это пытаемся соотнести, может быть, с юридическими законами, с теми возможностями той местности, в которой вы находитесь, вашими какими-то еще тоже возможностями, может быть, материальными, или эту цель расписать на какие-то мелкие составляющие. На самом деле это очень важно, когда мы прописываем на бумаге, как будто мы видим, знаете, так, более обстоятельно наши мечты или наши желания. Мы можем своего рода так вот сделать, ну, как проанализировать, или от чего-то, может быть, откажемся, если это не жизнеспособно. Но, с другой стороны, нам как раз этот тезис-план помогает как-то более реально посмотреть на вещи. Может быть, для кого-то из вас вопросы, связанные, ну, где-то и с судами, ведь у каждого своя жизненная история. И поэтому рационализм и логика – это не крупная карта, это может еще также означать «я хочу знать правду», и вы ее узнаете, вы найдете недостающую информацию. Вот в феврале как будто с чем-то определиться или для себя что-то прояснить, когда, знаете, уже не остается сомнений, не остается какой-то двойственности. Март, давайте посмотрим, что для вас. Семерка жезлов. По семеркам, по всем, это когда на нас воздействуют люди и есть чей-то интерес. И карта нам говорит, занимайся своими делами. Может быть, для кого-то из вас много информации, много людей в целом в этот месяц март. И тут самое главное – сохранять канву собственных решений и желаний. Не включиться в какую-то, знаете, многозадачность или не откликаться на все то, что вам приходит, ну, извне, в виде сообщений или каких-то предложений. Вы знаете, быть рациональным, наверное, от начала до конца. Потому что если мы себе устроим вот такую многозадачность, по семерке жезлов, это практически наши потраченные усилия впустую. Карта соревнования, но она перед этим соревнованием нас ставит перед выбором или как бы побуждает нас задать вопрос себе, а надо ли мне в этом участвовать. Вот, видимо, есть какая-то конкретика уже у вас в феврале, что вы хотите осуществить, а где-то в марте ваши методы. Но, по крайней мере, разобраться с чем-то, наверное, если вас это интересует, февраль-март, определенно стоит. Ну вот правильно только распределить свои силы, чтобы не уйти в решение чьих-то чужих задач. Давайте посмотрим, что для вас апрель. Пятерка мечей, первая победа. Правда, видимо, в зависимости от того, как вы проведете первые месяцы, в апреле будет какая-то победа. Ведь, с одной стороны, это может быть какая-то, как анализ прошлой ситуации, которая у вас вызывала, ну, недоразумение. Или какая-то история может о себе напомнить, по которой был определенный минус или какие-то были разочарования. Вы можете и, кстати, принять очень важное решение и в апреле,
по поводу, к примеру, какой-то личной истории, когда вас подвел человек. Вы можете где-то отказать кому-то или с кем-то расстаться. Я не могу сказать, что это будет легко, потому что все же есть разочарование. Карта пятерка мечей – это воин в душе. Здесь больше концентрация на себе. Но карта дает совет, конечно, ты не обостряй какие-то отношения. Опять же, нам про нейтралитет. Но кто-то из вас сумеет занять этот нейтралитет, потому что вроде как дистанцию конфликта не нужно увеличивать. Ну а для кого-то из вас неизбежное, знаете, расставание с кем-то может произойти, правда? И когда одержана победа, но вдохновения мы как будто от этого не получаем. И я не могу однозначно по этой карте сказать, что это будет плохо. Может быть, какая-то ваша история сверх всякой меры затянулась, и что-то по местам как будто расставить придется. Может быть, кому-то и придется заявить о своем решении. Видимо, к апрелю так сложатся для вас обстоятельства, что вам все равно придется какую-то историю, ну, как будто прояснить, чтобы не было двойственности, мои дорогие близнецы. Давайте посмотрим май. Вот это, видимо, не случайно. Праздник после победы. Посмотрите, четверка жезлов – прекрасная карта. Есть победа, есть праздник. И именно в этой колоде нам еще и показывают семью. Хотя жезлы – это дела, работа, бизнес, деньги. И это удача в этих сферах. Но каким-то образом это может быть сопряжено еще, когда вы, правда, вот дома можете что-то переделывать или делать свое жилье более комфортным. Или, мои дорогие, так сложится удачно по вашей работе, по вашему роду занятий, может быть, как ваши амбиции, ваши честолюбивые планы и какая-то релокация офиса и вынужденный даже переезд с семьей. Вот иногда такое по этой карте тоже проигрывается. Или вы будете обустраивать свою жизнь, делать ее более уютной для вас, будете стремиться к новому качеству жизни. И где-то май для вас время прорыва. Собственно говоря, в конце мая как раз Юпитер и переходит в ваш знак зодиака. А вот где-то вот это усталость или ну какая-то сумбурность периода или какая-то многозадачность еще в первые месяцы года, она может присутствовать. Но вот уже есть победа и есть праздник. Поэтому говорим, если на удачу, на успех, конечно, май месяц очень продуктивный. Июнь, ну вот, а тут еще одна победа, нам об этом и говорят как раз. И знаете, мои дорогие близнецы, ведь тут не расслабишься. Шестерка, карта победителя, это по любой масти идет победа, поскольку все движения у нас как будто, если по нумерологии, они у нас в 6 стадий проходят. И вот шестая, заключительная, как победоносная. Но нам не о релаксе говорят, о том, что в июне месяце вы будете продолжать какие-то свои ранее предпринятые намерения, цели, улучшать свое качество жизни, удерживать все то, чего вы достигли. Потому что карта говорит, здесь не о завоеваниях новых, это, наверное, будет больше май, может быть, где-то частично и апрель, когда часть вопросов отпадет сама. Вы, если в апреле, предположим, отказались от чего-то, как балласт, то пространство и Вселенная для вас будет, знаете, выстраивать такую канву, когда вот этот самый балласт или то, что в вашей жизни мешало, оно будет уходить постепенно само. И у вас будет меньше тех направлений или меньше тех людей в вашем окружении, которые создают больше шумовой эффект, нежели где-то помогают. Или, может быть, это те люди, на которых не положиться, которые могут вас подвести, которые вас используют ради своей выгоды. И вы где-то вот если мы говорим март-апрель, вы будете пересматривать свое окружение. Вот я могу вполне вот по этим картам предположить. Для кого-то из вас это пересмотр окружения и моих направлений уже произойдет в феврале. Все же первая карта – Солнце. Тут ведь надо выбрать само по себе направление. А это неизбежно
ну, где-то и с нашим окружением или с вашим ближайшими, может быть, людьми, с которыми вы наиболее тесный контакт имеете. Может быть, вам захочется себя окружить людьми более надежными, статусными, а не теми, которые меня рвут на части и во все стороны. Буквально у кого-то проиграется и так. И вот удержание собственных позиций в июне. Ну, вообще замечательно. Июль мы смотрим. Для кого-то любовь, для кого-то из вас вообще рыцарь кубков, карта, которая не обещает, ну, какую-то любовную историю на долгий период времени, но мы смотрим период месячный и хорошее настроение, может быть, путешествия, поездки, которые приносят и вдохновение, и желание что-то узнавать новое. Это как новый импульс к жизни, правда. И, безусловно, в личной жизни тут тоже могут быть приятные моменты или какие-то радостные события. Может быть, вас куда-то пригласят, может быть, и по работе, ведь тут, если вопросы работы, даже мы рассматриваем, или бизнеса, они вас тоже будут радовать. И сам по себе период более спокойный, в мягких энергиях, когда есть и возможность договориться, и когда тылы ваши уже надежны к этому времени, мои дорогие близнецы. Поэтому очень продуктивный, правда, для вас период, начиная уже с мая месяца. Главное, от приложенных усилий будет зависеть ваше качество жизни. Вот тут конкретно нам об этом говорят карты. Выбери направление и разберись, может быть, в каких-то вопросах, расставь все по местам. Идем дальше. Август. Каков август? Ух ты. У кого-то из вас, правда, к августу смена статуса. У кого-то по работе, у кого-то по бизнесу, у кого-то через финансы, у кого-то через личную жизнь. И правда, вы измените окружение. В вашем окружении будет, если вы к этому стремитесь, или для вас это очень важно, актуально, вы можете обзавестись полезными знакомыми, теми знакомыми, которые имеют и высокую должность, и рычаги влияния. Для кого-то из вас произойдут нужные согласования в высоких инстанциях. По этой карте мы уважаем власть, и она уважает нас. Поэтому карта стабильности сама по себе. Но энергии, знаете, если мы говорим про энергию, энергия императора, она такова, что хочется иногда так кулаком по столу шлепнуть и сказать: все, есть два мнения, мое и неправильное. Может быть, и у вас где-то эмоциональный фон будет такой, вы прочувствуете к этому времени собственную значимость, мои дорогие близнецы. И вам захочется так это своей волей немножко распорядиться. Нам карта не говорит, что это плохо, но, видимо, это только одна карта на месяц август. Но всегда надо быть аккуратными с этими энергиями, потому что по карте императора, ведь это император, он управляет собой и своими людьми или теми, по сути дела, кто от вас зависит, к примеру, да. И с другой стороны, мы прекрасно понимаем, что есть у нас намерения, цели, мы что-то хотим осуществить, но есть еще и обстоятельства жизни. И император, понимая это, готов скорректировать мелкие планы, чтобы как раз удержать свою победу, свой праздник, все свои намерения, все то, что он уже успел достичь. Поэтому где-то быть готовым все же не кулаком по столу, а к такой мягкой коррекции планов с учетом исполнения законов, да, или с учетом какого-то порядка, иерархии, или, может быть, традиций, мои дорогие. Вот в этом плане все же стоит быть гибче. Но, безусловно, статусная карта для вас тоже много говорит. И это, по сути, вот тот Марс, который вам помогает. И вы останетесь довольны. Идем дальше. Сентябрь. Для кого-то из вас Паш Пентакли еще какой-то новый проект. Это всегда, ну, элемент обновления, безусловно. Или, мои дорогие, изучение. У кого-то изучение науки, у кого-то изучение, может быть, знаете, как языка нового. Или вы для себя как новое творчество можете начать, которое в последующем, кстати, монетизировать. Или для кого-то из вас ремесло, чем вы занимаетесь, это то, что нас вдохновляет. По пажу Пентаклей это своего рода начало какого-то проекта, которому суждено большое будущее, такое тоже может быть. И причем стабильности карта, да, мелкими шагами мы продвигаемся вперед, но уже ничто, как будто это тот успех,
который к нам приходит впоследствии, и его не заберет никто. Но у кого-то из вас в сентябре вопросы, связанные с детьми, может быть, проплатами за обучение, и так вот тоже может быть. Но больше я вижу, что это новая программа, каким образом я буду зарабатывать деньги. Или, может быть, обновления какие-то на работе на вашей. Или изменения в законах, и вы будете, где-то с элементом новизны составлять документы, оформлять какие-то бумаги, отчеты, или, ваши планы, начинания, сам по себе интерес, вдохновение, который вы можете переложить на какие-то финансовые рельсы тоже. Идем дальше. Октябрь, мои дорогие. Шикарно. Девятка Пентаклей – это карта самодостаточности. У вас очень сильная позиция. Наверное, мои дорогие, правда, близнецы, нечего сказать. Начинается удивительный расклад с карты Солнца. И пусть даже у нас вот выпали такие карты, в том числе вот эта неопределенность, да, по семерке жезлов, по пятерке мечей. Но, видимо, если правильно расставить приоритеты, посмотрите, насколько может измениться качество жизни. По девятке Пентаклей – это когда у меня все есть. Это когда я доволен собой, когда у меня сегодня все стабильно, и когда я на завтрашний день тоже знаю, где, чем я могу управлять, каким образом я могу влиять как на свою жизнь. И где-то отчасти, обратите внимание, у девушки на руке как будто сокол сидит. Она контролирует вообще ситуацию в мелочах вокруг себя. Поэтому по этой карте не только сильная позиция, а еще и прогресс на какой-то будущий период. Умение предусмотреть, предвидеть на некоторые месяцы вперед. Правда, тут для вас начинается как новая эпоха, вполне вероятно. Поэтому удерживать свои позиции здесь будет очень важно. Ну и, безусловно, деньги будут. Финансовая история для многих из вас может кардинальным образом в 2024 году измениться. И если мы говорим удача, успех, да, конечно. Тут, начиная, наверное, для вас продуктивный год – может быть, ведь, знаете, удача, успех. Разобраться и в чем-то расставить по местам основные составляющие ваших намерений, планов, ведь это тоже своего рода успех. Пока мы что-то не конкретизируем, пока мы не избавимся от какого-то балласта или от какой-то многозадачности. Ведь что такое успех? По сути дела, это настойчивость и правильный выбор направления. И вот, видимо, это то, чему нужно уделить внимание в первые месяцы года. И потом совершенно другие перспективы. Потом уже как раз вы будете больше удерживать и дополнять ваше направление по труду, по занятости, по бизнесу. Давайте посмотрим ноябрь. Ноябрь себе может какая-то история напомнить, и тут будет важно, тройка мечей, не повторить какую-то ошибку. Это было разочарование. Вы можете столкнуться с тем человеком, с которым где-то по началу года будут трения или какая-то, может быть, личная история. Тебе может просто человек напомнить. Или, знаете, какая-то ситуация у вас вызовет ощущение, что это дежавю. Мне кажется, что, к примеру, я уже была или был в подобной ситуации. И будет очень важно не обновить ошибку. Не найти эти самые грабли и, наверное, увидеть какую-то составляющую, ведь нам не говорит карта конкретно, что это будет. У кого-то это может быть как в личной жизни, может быть, вы уже тут новую историю для кого-то начнете, да, а до этого у вас был партнер, у кого-то, может быть, и была семья, ведь все же мы все разные. И тогда вполне вероятно какой-то прежний партнер о себе может напомнить, прежний партнер по бизнесу, или тот человек, с которым у вас были какие-то недоразумения, вдруг воскреснуть может на вашем пороге, вот такое вполне вероятно, или ситуация, которая напоминает какой-то прежний печальный опыт. И поэтому нам говорят, никаких эмоций. По этой карте, я ее называю карта здорового равнодушия, когда нас уже не зацепишь. Вот если можно зацепить еще в марте и где-то в апреле, то вот уже к ноябрю, абсолютно не имеет смысла как будто в чем-то участвовать или
откликаться в какую-то сторону. В ноябре месяце действительно сохранять себя, все то, что вы достигли, и не повторить какую-то ошибку. Декабрь. Наверное, да. По пятерке пентаклей карта больше предупреждает, наверное, от того, как мы проведем ноябрь, то получим в декабре. Будьте внимательны. Значит, знаете, тут как головокружение от успехов. Смотрите, все идет по нарастающей. А ноябрь выпадает тройка мечей, и пятерка пентаклей выпадает как раз на декабрь. И по этой карте я вижу, что отсвечивает. И по этой карте это недостаток либо взаимопонимания, либо где-то финансовая история, которая вас не радует. Значит, в ноябре есть возможность либо куда-то потратиться совсем не в том направлении или с чем-то просчитаться в плане финансовом, не рисковать собой, не сделать что-то на импульсе или не обострить с кем-то отношения, чтобы не нажить врага. Может быть и так. Мелкая карта. Для кого-то из вас она просто говорит лишь о том, что вам, может быть, придется уделять внимание вопросам, даже, ну, например, взаимодействовать с теми людьми, которые не вызывают вдохновения у вас, или не очень хочется с ними общаться, но, может быть, есть какие-то нерешенные вопросы как раз финансового порядка, которые вам придется закрывать. Вот такое может быть. И где-то приоритет может того или иного вопроса у вас обрисоваться уже в ноябре. Почему приоритет говорю? Потому что эту проблему как будто нужно решить. Но не какими-то прежними усилиями или методами, а здесь как будто в чем-то окончательно вообще точку надо будет ставить. Для того, чтобы в последующем вот этой пятерки пентаклей с повторением тройки мечей для вас не существовало. Перекладывайте на себя, мои дорогие близнецы. Все-таки интересный год. И я надеюсь, для вас чем-то этот таро-прогноз был полезен. И будьте счастливы, и будьте любимы всегда.